Всем доброго раннего утра. Снежная метель. Вспомнились строки Пушкина. Домового ли хоронят, ведьму ль замуж выдают, да? Еще другое буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То как зверь оно завоет, то заплачет, как дитя. И так далее. Друзья мои, вот во время таких погодных условий в магии принято читать определенные заговоры. И народная магия рассчитана именно на такие времена года, на такие, скажем так, капризы погоды, когда буря, когда ураган, когда снежная метель, когда гроза и так далее. И в это время считается, что темные силы, они, их называли в простонародье темные силы, на самом деле злые силы, скажем так. Злые силы танцуют во Вселенной и создают такую шумиху. С этим связано очень много легенд, рассказов, эпосов. И в такое время вот эти погодные условия можно использовать себе во благо. Обычно в такую погоду читали приворотные заговоры. Вот как бушует буря, крутит, мутит, так, чтобы сердце твое крутилось, мутилось, по мне скучало, тосковало, день и ночь, ночь и день, не ел, не пил, а только обо мне горевал и так далее. Различные есть варианты. Это одно. Второе. Можно в такое время, в такие погодные условия, например, создать у врага такое же замутнение рассудка и прочие состояния. Смотрите. Видите, после моих слов еще агрессивнее стало. Почему так происходит? Потому что это мироздание, природа. И еще раз вам напомню, что магия – это догмат. Связывать одну истину с другой. Как солнце встает каждое утро, так бы, чтобы мои дела там спорились, получались. Да? Как солнце с луной не встречаются, так бы, чтобы вы не встречались. Как лиса за зайца замуж не выходит, так бы там такая-то такая за тебя бы не пошла. Очень много различных вариантов. На самом деле они кажутся простыми, но в простоте есть гениальность. И вот эти все народные методы, связывать одну истину с другой, они очень хорошо срабатывают, потому что в природе есть такой аспект догматизма. Или как крепость стоит, не шелохнется, так чтобы деревья стояли, не шелохнулись. Или как мышь не может одолеть гору, так чтобы враги не могли одолеть меня и прочее. Вот в такое время буря, ураган, можно вот так вот открыть окно, посмотреть и читать. Раз 6, 13, мути, крути, ураган, буря, мгла, ветер, холод, снег, как ты мутишь и крутишь, навеваешь холод, лед, так, чтобы крутилась и мутилась душа и сердце такого-то там или моего врага, дела их путай. О, смотрите. Болью их сердца окутай, сметай их следы с этого мира. И сколько снега падает на землю, столько бед на голову врагов моих пусть упадет. Имитация, но нет, неправильно сказала, импровизация. Имитация работы, то есть заговора и импровизация.
Дело в том, что когда ты годами занимаешься магией, я полжизни посвятила магии, ну, без ложной скромности, потому что мне вот 41 год, из них 20 уже я занимаюсь магией. До этого, естественно, и в 16, и в 15 какие-то заговоры читала, записывала, но это ученичество, это нельзя считать мастерством. Ну, собственно говоря, полжизни занимаюсь магией. Естественно, часто импровизируешь на месте, понимаешь, какие слова лучше сказать, какие слова лучше произносить. Но чем хороши вот такие импровизированные заговоры, ну, собственно, я могу вам лучше как бы за основу брать то, что я сказала. Они тем хороши, что они выплескивают ярость в эту минуту, понимаете? Они вот так сиюминутно возникший гнев, а он самый сильный. Это самая сильная часть эмоционального фона человека. И когда человек в ярости, вот во всей своей вот этой боли душевной, да, выплескивает это все. Вот как ты, буря, крутишь вихри, поднимаешь снежные вихри наверх и спускаешься на землю, так, чтобы судьба крутила, вертела, мутила, уничтожала пути моих врагов, путала их судьбы, их дела. Попробуйте поговорить со стихией, с буйной стихией. Вот подобным образом, может даже записать и, собственно говоря, и эти слова произносить. Как-нибудь дам более профессиональные, ну просто такую погоду как-то не всегда можно застать. Поскольку сейчас застала, решила вот примерно вам объяснить, как можно выплеснуть свой гнев, свою боль на врагов вот таким методом на стихию. И это самые сильные дни в мироздании, потому что в это время особенно сильна энергия, отрицательная энергия. Не злая энергия, но отрицательная энергия природы, потому как она, ну, как бы, скажем так, разрушительна, да, сейчас, в данный момент. Пользуйтесь этими моментами стихии. Ну, любовный заговор в это время я давала вам как-то, но сейчас не хочу к этому возвращаться, и вы знаете, что я не любитель любовных заговоров. Я вообще люблю, чтобы в этом деле все было естественно, так интереснее, собственно говоря. Давайте понаблюдаем еще немного над этой бурей, метелью. Во, метет. Ой, в этом году будет снежная зима, как я сказала, временами холодная, временами как бы более такая теплая, но снежная зима. И это хорошо. Это значит, что будет год урожайный. Всегда радовались крестьяне, когда много было снега, что земля пропитывается, знаете, так, как там покров, такой богатый покров земли, он потом дает очень хороший урожай. Хочу еще раз ответить на ваши вопросы насчет того, что когда будет предсказание, будет на днях. Имейте уважение, пожалуйста. Я не люблю, когда мне заказы раздают. Меня это раздражает. Если вы думаете, что это так легко и просто, садитесь сами, сделайте эти предсказания. Пусть они сбудутся. Я посмотрю на вас, как это просто, легко и как бы без никаких усилий происходит, по вашему мнению. Пожалуйста, не лезьте в те сферы, куда вас не приглашают и не просят. И имейте терпение, спокойно ждите. Я знаю, что вы хотите это услышать, потому что все, что я говорю, сбывается. Но в любом случае, от того, что вы мне будете заказы раздавать, знаете, это быстрее не получится. Всем удачи. Полюбовалась. Все, пошла дальше делами заниматься. Надеюсь, и вам приятно это все смотреть. Ну, еще можно, например,
Сколько снежинок на землю падает, столько денег в мой карман или в мой кошель. Да будет так. С природой связанные заговоры, они и самые такие сильные и быстро действующие, между прочим, хочу вам сказать. Все, друзья мои, всем удачи.